черт! Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Что там случилось? Не забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. Ага, думала, я не замечу вентиль! Не вздумай больше играть со мной! Что там случилось? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
же мать! Что там случилось? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Думала, я не замечу осколки вазы? Думаешь, я слепой? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Этот стенд не мог упасть сам! Спокойной ночи. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Моя нога! Что там случилось? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл дверь? Ага, думала, я не замечу респиратор на лице. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого Я хотел? ни в чем не виноват. Я... Ах ты подлец! Бежим!